Напрями внутрішньої політики радянської влади у довоєнні часи пройшли відносно короткий шлях між наданням національним меншинам СРСР можливості для розвитку та підйому рідної мови і культури та переслідуванням представників цих етносів саме за національною ознакою. Одним з найяскравіших і найтрагічніших прикладів такого минулого є доля тисяч родин пресовських греків. В 1926 году в Мариупольском педагогическом техникуме открывается греческое отделение, в которое, которое было принято 425 человек. В 1931 году был э, осуществлен первый выпуск педагогов этого греческого техникума педагогического. 32 человека получили образование, стали преподавателями. В 1930 году открывается, создается греческая газета «Коллективистис». До 17 декабря 1937 года, когда ее закрыли, всего вышло 972 номера этой газеты на греческом языке. В 1931, в следующем году, начинает издаваться детский греческий журнал «Пионерос». В 1932 году в Мариуполе создается профессиональный греческий рабочий колхозный, он назывался театр, который за все время своего существования поставил 15 спектаклей. Ходил я э, в драмтеатр греческий, вот здесь был. Там дядя Яша Грек был, баянист, играл, учиться ходил на баяне. Водночас были вирішені и проблемы школьной освіти для греков. В Празове открылись национальные греческие школы, для греков румыев с 1926 года, греков урумів с 1929 года. Одновременно решались вопросы административно-территориального устройства. В 1928 году создаются три греческих национальных района. Мангушский район, в котором было греков больше 77%, Сартанский район, в котором греков было почти 60%, и Великой Анисольский район больше Новоселковский, в котором было 59% греков. Одновременно создается 30 греческих национальных сельских советов. Из них 16 советов эллинских, то есть румейских, и 14 татарских, то есть румских. Ну, уже в 1932 году этот процесс получает, так сказать, толчок в обратную сторону. Потихоньку начинается сворачиваться процесс. Краінізації, котрої вже офіційно заканчується в 38 году, так звана грецька операція органів НКВС розпочалася навіть не з секретного приказу, який обов'язково мав на початку шифру два нулі, яких починалося знищення представників інших національностей або ворожих з точки зору радянської влади елементів, а шифровані телеграми за підписом Миколи Єжова, яка надійшла органам на місцях 11 грудня. 1937 року. В 2006 году российский исследователь, грек по национальности Джуха, Иван Джуха, нашел, он обратился, вернее, в архив президента Российской Федерации с просьбой рассекретить этот приказ. И в одной из книг он его опубликовал. Я нашел этот приказ вообще странным образом в Германии. У нас был исследовательский проект с учеными Бохумского университета. Он касался как раз репрессий, и когда я им сказал, что все приказы есть, а нет этого приказа, оказалось, что у них он уже был. Как они его нашли и где они нашли, я не знаю, но он абсолютно совпадает с тем текстом, который нашелся у Джухи. Текст этой телеграммы был такой. Материалами следствия устанавливается, что греческая разведка ведет активную шпионско-диверсионную и повстанческую работу в СССР, выполняя задания английской, германской и японской разведок. Базой для этой работы являются греческие колонии в Ростове-на-Дону, Донецкой, Одесской и других областях Украины, Абхазии. залишался только найти виноватых, завербованных всеми этими разведками, радянских людей. Были, так сказать, доброходы, были инициативники, так называемые. То есть услышал анекдот и пошел доложил. Были такие. Особенно вот я много находил таких заявлений вот, в делах э -э, ну, в сельской местности. Вот один коммунист на все село в сельсовете работает секторем. И чуть что кто сказал, он тут же сам от себя. Еще. Но была же агентура, понимаете? Была штатная агентура, то есть люди, которые получали деньги за это дело. Они, ну я не знаю, сколько они там получали, но они обязаны были следить или за состоянием умов, так сказать, в учреждении или организации, или они адресно следили за конкретным человеком. Я вот находил дело одного инженера, за которым его сосед следил 4 года. И четыре года вот такое толстенное дело одни доносы. Вот он к нему приходил, вместе его откупили, он тоже записывал, что он ему сказал. Самое интересное, что оказалось потом, что и жена его параллельно была агентом, но они друг от друга не знали. И она тоже об этом соседе тоже все время писала. 15 грудня 1937 года наказ по Грицкой операции вступил в силу. А про результаты арештов треба было доповести уже 18 грудня, то есть, на решт нескольких тысяч человек у представителей органов НКВС было всего три дня. Мы это пережили. Репрессировали отца, который работал заготовителем завода-конторы в Мариуполе. Жили в маленьком домике, можно сказать, бедно жили. И тем не менее, его репрессировали. Его взяли прямо с работы, с города, там. с базара, путем. там он занимался своим вопросом, и я оттуда его забрали. Мы остались. Матір теж уміра скоро, ми стали ще браті. Голоді, голоді, можна сказати. І пішли по миру, як це. Відганьте, до того, щоб ми просили подання. Ходили за чулько в Азовському. Морі. Продавали водичку з нового дні. Перед початком операції в НКВС вже були списки так званих неблагодійних, тобто тих, кого називали куркулями. Тих, хто висловлював мало солідарності з владою, не був належного походження усіх, в кому можна було роздивитися класового ворога. Я народився в 1926 році, 2 октября, в християнській сім'ї. Отець мій займався львовопам. 1932 році його розкулачили, Забрали все господарство, Нас из дома выгнали, там, где я показывал, дом наш был, вот, оттуда выгнали, вот, ну, отца, это, судили, дали ему два года, вот, в 33 году вернулся домой, его в колхоз даже не приняли, вот, он работал где-то подальше от нас в совхозе. Маховик репрессии набирал обертів. Списки на благонадійних швидко закінчилися, а до виконання плану арештів було далеко. Та й сама грецька операція не завершилася за ті жахливі три дні грудня 1937 року. Я дивився одне діло, такого і взагалі парадоксальне діло. Посилають міліціонерів, селі арестувати там Івана Івановича, Ялі, допустим. Він приходить, а Іван Іванович уїхав к Буму, в інше село. Він он вспоминает, що он рядом живуть Олександр Воначері, нікого отношения не имеет. Він його арестовують, того розстрілюють, а тут, кого должны были, до сих пор живуть. Так оно было було на самом деле. Тюрми не були розраховані на таку велику кількість заарештованих. У камерах на пятьох шість вміщували до кількох десятків чоловік. Керівництво на місцях вимагало від центру збільшити ліміти на арешти. Різні відділи органів НКВС влаштовували між собою змагання по кількості арештів. Є документ, который я ну, с ним лично знакомился. В ньому рассказывается вот о чем. Дело в том, что заместитель начальника управления НКВД Донецкой области Загорский Зарецкий, он был арестован в конце вот этих массовых репрессий посажен в тюрьму и там в тюрьме повесился, в киевской тюрьме, в Укяновской тюрьме. Но перед этим его допрашивали, и вот он рассказывает следователю о том, что нарком внутренних дел Леплевский, приезжая в Сталина, в областной центр, он однажды здесь только был, он заявил, что вы должны мне дать 5000 тысяч реков. Независимо от того, есть ли на них материалы, нет ли на них материалов, он давал ориентир цифру 5000 тысяч человек. 50 декабря 1937 года приходят два нквд и два понятых. И начали шуровать все в доме. Шуровали так, что... Все пораскидали. Мама говорит, ну вы спокойно сидите, не мешайте людям работать. Ну, в общем, они ничего не нашли. Говорят, мы никаких улик против вас не нашли, но вы обязаны с нами пойти в управление. Мы там будем решать вашу. Жизнь, вашої діла. Ну, папа говорить, мамі, мані, береги дітей, а нас було троє. Жахливим був для населення грецьких сіл Проазов'я, наступаючи 1938 рік. Не було такої вулиці, з якої б не взяли кількох чоловіків. І кожен з тих, хто залишився, не міг спати спокійно. в окно в 4 часа утра. Ну, мы не встали, мать встала, посмотрела в окно и говорит отцу, пришли за тобой. Ну что, собирайтесь. Встал мой отец, встал, бедный, одевал в свои чарухи. Вот, он работал там в колхозе с шинарем. А что такое чарухи? Постолы, вот такие кожаные, ну, греки вообще одевали в то время, бедно так было, обуви не могли купить хорошие и ходили в постолах. Сел на пол одевать эти свои постолы, ну, и долго одевать, а тот говорит, а вот вам как раз на пожар собираться, значит. Она говорит, ну, я не спешу, потому что...